Меня зовут Юлия Ярошенко, мне 24 года, я из города Черкасы. У своих родителей я одна дочь. <свят> ну, в общем, у меня в семье считается это закрытая тема. И э, у меня, как бы, вроде бы, насколько мне известно, по папиной линии есть родная сестра. Я не могу больше об этом говорить. <свят> я не могу, ребята. <свят> ну, тяжело, потому что я с, э, в 12 лет еще этого человека рассказала мне об этом моя мама. Все, не могу. Зачем надо мной? И так я же смеялась и улыбалась. Недавно я нашла эту девочку, свою сестричку, но мы еще ни разу с ней не виделись. Ну, по телефону нам удалось как бы пообщаться, там, смс-ками, с праздником поздравляем друг друга, но она не идет особо со мной на контакт почему-то. И я ее понимаю, потому что у нее в семье эта тема еще больше закрыта, как оказалось, чем у меня. Тяжело говорить на эту тему. Видварту говоря, мы запрошивали сестру Юлию поддержать ее за лошадками. Но она отмолвилась. Если бы сестра пришла сегодня на шоу, это бы добавило, наверное, еще больше переживаний, так как это еще один... Наверное, еще один очень важный ответственный момент был, был бы в жизни.